Всем здравствуйте! Сегодня еще одно видео на тему Рождества. Оно было сделано несколько дней назад, но почему-то я не выложила его сразу. Не знаю почему. Мы приехали в один из садовых центров, и здесь вот такая предпраздничная атмосфера. А вот это такой типичный рождественский лук, который будет примерно в каждом доме. Камин, елка, украшения. А еще вы просили показать меня украшения к Новому году и Рождеству. Ну вот примерно так. На этом стенде вы видите венки, которые вешают на дверь. Всех размеров. Очень разные. Разные цены. А вот я нашла подсвечники по типу моих. Только в белом цвете. Вот здесь, пожалуйста, рождественская посуда. Вот такие подставки под тарелки, наборы, лопаточки и ложечки. Все в одном стиле. Можно свой стол украсить, а можно подарить как подарок. Ну а вот пример рождественского стола. Как можно его украсить. Какие можно выбрать цвета, посуду, украшения, свечи. Хочу показать вам вот такие минспаи, как здесь их называют. Очень популярные к Рождеству пироженки с фруктовой начинкой внутри. Вот вы здесь видите на упаковке. Их продают по 4, по 6. А вот тоже популярная тема – мармелады и джемы. А вот праздничный сливовый пудинг. Похож на рождественский, но не написано, что рождественский. А вот героиня завтрашнего дня – индейка. Здесь ее продают как целиком, так и грудку, нафаршированные уже со специями, с травами, с пряностями. К индейке подают маленькие сосиски в беконе, и называются они здесь pigs in blanket, что означает свиньи в одеяле. Ну а завтра с утра в Рождество мы едем к сестре моего мужа, поздравим ее с праздником и уже ближе к вечеру поедем к маме. И уже там будем отмечать. Я постараюсь сделать еще одно видео. Да, и скорее всего выйдем в прямой эфир через Instagram. До скорой встречи. До свидания. Всех вас с праздниками.